Капітальний ремонт даху дитячого садка номер 106 не проводився з дня введення будівлі в експлуатацію, а це 21 рік. Керівництво дошкільного навчального закладу вдавалося лише частково латати дах. На повноцінний ремонт просто не було коштів. Час і негода перетворили перекриття на сито, дощова вода просочувалася і в буквальному сенсі лилася на голову дітей. З наболілою проблемою батьківський комітет і колектив установи звернулася до депутата міськради Юрія Преснова. Він вирішив питання негайно до початку сезону рісних опадів. Він вирішив питання. на гайна до початку сезона арестныхлопадьев проблема была очень серьезная. полторы тысячи квадратных метров крыши кровли находилась в аварийном состоянии ремонт сделать невозможно было внутри помещений дети находились в принципе в опасном положении потому что вода могла литься на голову могла попасть на электро приборы определенные и это могло привести к не дай бог каким-то последствиям мы обращались неоднократно обращались к депутату и благодаря вот Юрию Преснову э, прежде всего была сделана крыша. Это был очень такой наболевший вопрос, потому что в группах Во время дождя вода буквально капала детям на головы. Поэтому благодаря была сделана вот такая очень основная серйозна работа. У цьому дошкільному навчальному закладі займається близько 500 маленьких одеситів. Частина з них з порушеннями мовлення такі діти вимагають не тільки особливого підходу виховному і освітньому планах. Їм необхідні спеціальні умови. Тому колектив дитячого садка і батьки і малюків невпинно дякують Юрію лица Тлісароділи я б хотіла сказати огромна чоловіче спасі. Спасибо Юрию Александровичу за то, что вот вопрос, который действительно был таким глобальным, масштабным и просто не в состоянии был решиться и сам по себе, и средствами, да, какими-то минимальными, он был решен и в кратчайшие сроки, и очень-очень-очень даже так вот качественно, и быстро, и такой грандиозный ремонт, и теперь уже нигде не текут ни крыши, нигде никакая ни сырость, ни плесень не появляется, и мы как родители, естественно, хотели поблагодарить от души Юрия Александровича сказал, не просто пообещал перед выборами, человек сказал и сделал. То есть не пришлось ни бегать, ни упрашивать, ни уговаривать, ни напоминать о себе да, этой проблеме. То есть огромное-огромное спасибо. От всего коллектива большое-большое человеческое спасибо депутату Преснову Юрию Александровичу за то, что прежде всего его слово действительно не расходится с делом. О детях нужно думать ежедневно, ежечасно, потому что Дети ⁇ это будущее наше, и сегодня они сами себе не могут позаботиться. Сегодня задача взрослых как раз обеспечить им хорошую безоблачную жизнь, радостную, веселую, счастливую прежде всего, безопасную. И вот это вот как раз задача нас, взрослых, задача тех людей, которые могут предоставить им такую жизнь. Я стараюсь это делать, и я надеюсь, что... Діти те чувствують, І навіть насякої та маленьку толику радості в житті рібенка вже отримаєш огромне удовольства і удовлетворення. Посмішки та радість на обличчях дітей без ціні підкреслив Юрій Перснов. Тому в якості подарунка для маленьких вихованців дитячого садка номер 106 він організував розважальну програму.